Нет, несколько. CX, LM. Вот CX, LM? Да. Нет, букв еще, буквы еще одну букву пропустили. Вторая часть кода 23. Только внимание, Серега, здесь трамплин внизу, так что жопу себе не обей. На него как раз. Здесь уже можно было здесь уже тормози поднять. Да, ну, так. Тормози здесь внизу, Серега, ладно? Эй, ну смотри сюда. О, нормально пошел. А вдвоем не знаю, Блин, надо было отсюда светить еще. Там надо не читать еще. Возьми мне один фонарь. Катерина, вот как ты нашел эту горку? Вот объясни мне. Как? Он сюда кататься не будет. Надо снимать. Я снимала, какой-нибудь. Чё, только первый увиделся? Я просто проснулся. Молодцы. Молодцы, молодцы. Вверх ногами. Как вверх ногами? Я здесь никого не вижу. Зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых, не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы не было зимы. В этом нет секрета, от жары бувели мы, надоело б лето, не пришла бы к нам метель. На денек хотя бы, и снегирь не сел на ель. Кабы не было зимы, были б все в печали, даже лучшие умы от жары б завяли. На зеленом на лужке ползали б как жабы и молили о снежке. Кабы. Не было зимы, а все время лето, мы б не знали бы тюрьмы. Новогодней этой не спешил бы Дед Мороз нам через ухабы. Блять. Лед на речке б не замерз, кабы не было зимы. В городах и селах никогда б не знали мы этих дней веселых.